Подача, Пожалуйста. Валерий Георгиевич, mm -hmm. Вы уже были в Махачкале, играли с Анжелой и с нами. Вы, наверное, можете сравнить качество игры Анжи прошлогоднего и нового образца? Качество игры, плюс-минус, полноту. Поддержка, конечно, другая, и другая. Валерий Георгиевич, сегодняшний поражение может повлиять как-то на ваше решение уйти? Может быть. Что, что? Может. Хорошо, вопрос. Можете еще сказать, это вот последний год пока ты плохо играет в первом круге. Когда завершится этот синдром первого круга? Первого круга. Сказать. Валерий Георгиевич, но если быть объективным, мы по-свойски, так сказать, как футбольные люди. я знаю, вы достаточно часто ссылаетесь на различные причины, да, поражения спартака, иногда справедливо там, не, не реализовали свои моменты, иногда еще что-то. Но не кажется ли вам, что есть системные ошибки в мире обороны спартака? пускай, 4, 5, 5, 3, сегодня 2, да, снова, и сегодня тоже ошибки защитников были? Я сразу управляю спартаком, да, системные ошибки, да, с уловных, штрафных, Стандартов. Я так, так, так лукаво не что это и к тренеру вопрос, а по организации тело обороны. Не организация, а и организации стандарта пропускаем игры. Играем персонально один в один, концентрация играет. Валерий Георгиевич, ну, вы так что, можете ответить на этот вопрос. Почему же все это не лихорадит так спрошу? Хотя пару в классу. Есть не могу. Валерий Юрьевич, у вас тип карвасов поприветствовал. Вы против него вы играли на флаге? Да? да, очень часто. В Ютубе мы смотрели маленькую картинку, когда вы общались после матча с с болельщиками. Вы там сказали такую фразу, что к нам не едут игроки. Вот для нас это тоже было большой причиной, большой проблемой, что к нам тоже не едут игроки. То есть к нам не едут игроки совсем другого уровня, по совсем другим причинам. А, как все-таки преодолевать вот эту вот проблему, не едут игроки? Понятно, что надо строить стадионы, поля улучшать. А может быть, есть какие-то конкретные рецепты? Вот, ну, и еще недоездные. Больше, еще больше денег давать. Куда еще больше? Вот я про день, я про Это уже не сегодняшний матч. Пожелаем удачи каждому и фортаковцев.